Пробуем. Красота, вроде бы. Да, вроде бы идет. Да, нагреется немного. Здесь под головки дым шел всю дорогу. Мне казалось, что да, теперь колени симфонят. Наконец-то вроде бы нашли, да? Здесь под головки ничего не идет, дыма нету никакого, а то конкретно как будто вот с третьей трубы. Ну, так как дырочка там была, я показывал, что мы ее сухой, или как она называется, сваркой сделали. Теперь все нормально. Единственное, с коленей сейчас сифонит. Надо будет посмотреть все это, перекрутить как-то, сделать нормально. Я сейчас просто закрутил. Или новый этот асбестовый шнур положить. У меня этого добра хватает. Теперь больше не будет мараться, блин.